Родина всегда помнила и будет помнить подвиги российских моряков. Благодарю матросов и старшин, мичманов, офицеров и адмиралов за неизменное равнение на наши героические традиции и устои военных моряков, за сплоченность и выдержку, за ваш твердый морской характер, за храбрость, отвагу и мужество. Благодарю за службу России. Уважаемые товарищи, героизм моряков, талант флотоводцев и корабелов, дерзновенность ученых, смелость первооткрывателей принесли России великую морскую славу. Мы не только будем держать эту высоту, мы будем идти дальше, будем строить рассчитанный на длительную историческую перспективу уникальный по своим возможностям флот. Флот сильной, суверенной державы. Не сомневаюсь, именно так и будет. Залог этому сегодняшние успехи наших моряков, их стремление соответствовать требованиям времени и смотреть в будущее, готовность постоянно совершенствовать свое мастерство, уверенно и решительно выполнять команду «Полный вперед!». С праздником, друзья! Слава военно-морскому флоту России! Ура!